У нас сейчас доклад Даниэля Граверсона по-английски начало, минут 15. Затем будет Арсений Истлентьев по-русски. Это сотрудники фирмы FIGAF, которые разрабатывают ряд инструментов для обеспечения интеграции. Вот, Даниэль, тебе слово. Daniel, you can start. Всем привет, по-русски скажу. Нас тут вот двое, да. Дэниел начнет по-английски. И в конце будут вопросы, когда, в принципе, желательно, наверное, их задавать по-английски идеально, но если что, то я и по-русски отвечу. Вот. Ну, начинает презентацию Дэниел. So, Daniel, you can start. Okay, cool. Thanks. Yes, I guess that's a little of a challenge not understanding the Russian, but thanks for having me and Arseniy to share a little about what we have been working on automating SAP PI to CPI migrations. Lovely logo, I like it. It's really nice. So what is FIGAF? So yeah, half the presentation will be in English. I will show some slides and then Arseniy will show what it really is that we have created and share a little more details on it. So FIGAF is a company that is creating automation tools for SAP integration. So that's PI, CPI, and API management. We started out creating a test tool, and then we learned a lot about what the PI system was doing, and then it kind of exploded. So now we also do governance and transports. We have Git repositories for CPI and API management. And we also went into migration fields. So we have a tool that can automate CBurger B2B, CBurger message mapping to B2B mappings in with a click. And now the latest things we have got into is PI to CPI. So in May this year, we participated in Hack to Build, which is, as SAP tried to pronounce it, beyond a hackathon. So it's more about creating a product that really can be used to solve a need in the market. And yeah, in these 2 weeks, we spent 200 hours on the tool. We won the competition, but obviously we had cheated a little because we were using the FIGAF platform as a starting point for this. So we did not have to create a lot of all the APIs and testing and these kind of things. So that was our basis for it. So the full FIGAF platform, which does all of these services. But anyway, there's a lot of work going into taking a PI ICO and converting it to an iFlow. But we'll see that later. So why do you actually want to migrate these things? So when in doing this hack to build, one of the things we were looking at is obviously the sheer number of ICOs and iFlows that exist in PI. So PI was or is a huge success platform with more than 10,000 users. And if each of these have 100 ICOs that need to be migrated, that's 1 million ICOs that needs to be migrated. And if you can save some time on this, this would really speed up the process and allow you to focus on some other tasks than just migration process. So we wanted to ensure that all the migrated iFlows behave the same way and have the same properties. There's obviously also places where you do not want to use the migration tool. And this is one some of the things that you would need to figure out while you are doing your investigation. Doesn't make sense to migrate the cycle. Obviously, if you have CC, BPMs or something else, you probably want to consider how do you deal with these and how do you automate the processes and what new type of APIs we should be using. But I guess in a lot of places, the tool, FIGAF tool, would anyway be helpful for testing, transport, and possibly even migrating some of the different artifacts. So the tool is able to generate a CPI iFlow on asynchronous ICOs or receiver determinations
with, actually, we also do synchronous, but there's a little more work involved in those. It supports multiple receivers, multiple interfaces. It supports message mappings, and it supports function libraries. And where, so it will take the function library and add it as a shared artifact. That means that you can edit it as a Groovy script along the way. We also support channel conversion, so you don't need to enter the same values again, and you will get as many properties as possible from your existing channels. And then obviously we will also migrate test cases from the old system to the new one. So the way the process works is, in the initial part, you would install the tool, connected to both the PI and CPI system. Then we will provide an XSLT template that will allow you to convert channels from the current system to from the PI channel to a CPI based channel blocks. There's obviously a lot of differences. Some things you'll not be able to support, and other things that works a little different way and you can improve on. So the idea is that you can take these artifacts and then you can convert it to make it easier for you to understand what is going on. Then once you start, you will select an IQ or receiver determination, and it will then fetch all the data from the FIGAF tool, and it will then build a graph with all of these artifacts, all the channels, the mappings, the receiver determinations, all these things. And then it will convert this into a BPM model. And as I learned doing this, there's a BPM model and a BPM diagram. That's two different things. So the one has positions of where the different artifacts is placed. Then we'll convert the mappings, the schemas, the function libraries, and then it will be pushed to the CPI system, and then you can do some of the things you need to do there to make sure that it still works as you would expect. So the current status is, we released the product in a public beta in August this year. And right now we are running a migration with one of our clients. They're using a 7.1 system. And obviously there is some things about running migrations on artifacts that you have created yourself to develop on versus what has been generated of artifacts over the last 15 years in, or maybe or longer, in a PI dual stack system. But we are making good progress, and hopefully by today we can create some ICOs based on their flows. So now Arsenio will show a demo of what the tool is able to do. Так, слышно, видно, я думаю, да? Всем здравствуйте еще раз. Я сейчас покажу демо о том, как работает эта фича, которая была недавно зарелизена и которая помогла нам выиграть тот хакатон в мае. Соответственно, вот это вот, это наше приложение. Здесь есть много всего разного, связанного с миром PI и CPI, то есть тестирование, DevOps, и прочее, и прочее. Вот. Но сейчас речь пойдет о миграции конкретно с PI на CPI. Вот. Для этого, естественно, все начинается с выбора нужного ICO, который мы хотим мигрировать. В принципе, это может быть или Zero Determination, в случае Dual Stack System. Выбираем нужный ICO. Этот. И прежде всего давайте посмотрим, что это вообще за ICO. В общем-то, это более-менее стандартный ICO, который состоит из входного HTTP sender канала. Вот. Дальше у него здесь есть receiver split, в частности, со сложным условием составным, которое, естественно, должно быть тоже смигрировано
подобном формате, но немного в другом, ну, естественно, с таким же смыслом на CPI Flow, да? Вот. Дальше здесь есть интерфейс Split тоже с условием. Все это дело завершается тремя выходными каналами. Два REST ресивера, один FTP ресивер. Вот. И кроме того, здесь есть message mapping, который использует function library, которая будет смигрирована на CPI тоже в виде Groovy скрипта. Значит, вот message mapping. Связь пропала. Так. Меня слышно, видно? Мне тут Илья пишет, что связь пропала. Скажите кто-нибудь чего-нибудь. Чего-нибудь. Зуме все ок. Все видно? Отлично. Тогда продолжаем, да? Все ок. Окей. Значит, да, message mapping состоит, точнее, использует некие функции, Java-функции, которые нам нужно тоже смигрировать. Вот функция addZero. Вот у нас function library, состоящий из нескольких функций. Вот это касательно того айку, который мы собираемся мигрировать. Далее выбираем систему, то есть в терминах REGAP это agent, то есть система, на которую будем мигрировать. Это может быть и cloud, и new, и cloud foundry поддерживаются оба типа CPI платформ, но выберем вот эту вот. Выбираем некий пакет, я его уже создал. И, ну, скажем, придумаем какое-нибудь имя, не знаю, например, pymon demo. Вот, сейчас в этом пакете только один какой-то iFlow, в котором тренировались. Вот, и прежде всего нажимаем check, то есть прежде чем что-то мигрировать, надо проверить вообще, что мы имеем, так сказать, да? Вот. И здесь есть несколько подсказок, говорящих о том, что надо сделать и что вообще происходит. Один из основных моментов здесь – это вот это маппинг, XSLT-маппинг. Потому как сказал Дэниел, значит, нам нужно отмапить PI-ченнелы на CPI message flow. Вот. Для этого мы из коробки предоставляем несколько дефолтных XSLT-файлов. Я покажу какой-нибудь из них. То есть это просто template, XML, XSLT template, в котором есть связь, зависимость на использование, в общем, используются конкретные значения из ICO, то есть вот это вот как макрос, да? Вот, то есть если у нас есть какой-то там FTP-хост, то, естественно, желательно его же использовать на CPI. Вот. Но суть в том, что в принципе конкретные клиенты могут каким-то образом это дело переопределять и кастомизировать. Вот. Поэтому здесь, в общем, можно подложить нужный XSLT-файл, сделанный самостоятельно в соответствующую папку, и здесь он тоже будет, его можно будет выбрать. Вот. Кроме того, и мы пытаемся анализировать структуру ICO на предмет компонентов и составляющих, которые нельзя полностью смигрировать автоматически. Вот. В частности, в данном случае здесь вот есть тип manual action required, то есть необходимо после миграции будет вручную зайти на iFlow и обновить HTTP endpoint, потому что мы решили, что HTTP endpoint, но именно сам URL iFlow, в общем, пусть его конкретный человек придумывает, и мы не будем его, так сказать, автоматически генерировать. Ну, и это может касаться каких-то других параметров. Вот. Ну, в частности, вот здесь есть совет проверить, что FTP user name, что, в общем, на CPI системе есть такой security material, потому что пароль, естественно, мы не можем уже смигрировать, поэтому его надо вручную задавать в качестве security material объекта.
Вот. Ну и прежде чем мигрировать, еще можно посмотреть, что мы собираемся мигрировать, саму структуру этого самого iFlow, то есть это просто локально вычисленная модель без реальной миграции, просто чтобы посмотреть, что мы собираемся натворить, так сказать. Вот. Ну, в общем, самая главная кнопка здесь – это, естественно, Migrate. Берем, нажимаем Migrate. Так. Migrate. Вот. И идем на CPI, эту систему, чтобы посмотреть, что мы смигрировали. А создали мы вот что. Это вполне себе человекочитаемый iFlow. Вот это была вначале одна из проблем, потому что мало просто сделать модель с там, всякими мультикастами и месседж-маппингами, нужно же ее еще отобразить в нужных координатах, чтобы это все было человекочитаемо на, вот, именно на странице iFlow. Вот. Но сейчас вроде как мы эту проблему решили, и автоматически вычисляется нужный отступ там, и так далее. Вот, значит, естественно, можно посмотреть, что здесь вот условия, которые я показывал на Айку, они тоже смигрировались, немного тут другой формат, но тот же смысл, то есть это просто формат CPI, то есть там приведение из одного формата в другой происходит, вот, и кроме того, у нас здесь есть message mapping, и один из них, вот этот вот invoice with lib, он использовал function library. Вот. И мы можем посмотреть, что мы из этой function library благополучно сделали GUI скрипт, в который смержили в общем-то, все функции, которые были в function library, и они, соответственно, могут использоваться в месседж маппинге и, соответственно, в iFlow. Кроме того, можно обратить внимание на название вот этого скрипта. Оно такое тут составное из software version component и, значит, собственно, имени function library. Вот. Это сделано для того, чтобы можно было каким-то образом менеджить function library. Вот, потому что представим такую ситуацию, что function library используется в нескольких разных айку, ну, собственно, вполне себе очевидная ситуация. Вот. Дело в том, что на CPI нету нормального механизма библиотек на данный момент. То есть там есть некий script collection object, вот, но, в общем, он работает довольно плохо, и там с ним есть много проблем, он, по ходу дела, не допилен еще. Поэтому мы пытались самостоятельно обработать этот кейс, что, например, вот вы смигрировали один айк в один iFlow, потом у вас изменяется эта библиотека, и вы мигрируете, допустим, следующий айк, который тоже использует эту библиотеку, но уже как бы новую версию. Вот. Поэтому, возможно, вам хотелось бы, чтобы после того, как это произойдет, чтобы все смигрированные iFlow получили обновленную версию вот этого скрипта вот, ну, или какого-то другого ресурса. Соответственно, эта проблема решена на данный момент таким образом, что заведен специальный технический тип данных. Сейчас я его найду. Вот он называется в данном случае shared script, но это может быть shared schema или shared whatever, так сказать. Вот. И это просто некое объединение родственных скриптов или родственных ресурсов. Поэтому в следующий раз, когда function library, следовательно, скрипт изменится, вот все объекты слинкованные станут out-of-dated, и тут будет крестик, и можно будет обновить ресурс, таким образом спропагировать изменения на остальные нужные вам iFlow. Вот. Далее. Очень важно это дело все протестировать, вот, потому что если был iQo, то логично ожидать, что после миграции iFlow будет должен работать, в общем-то, так же. И
если Aiko получал какие-то входные данные и делал выходные, то, в общем, iFlow должен, по идее, делать то же самое. Вот. Это тоже поддерживается. Для этого откроем изначальный Aiko, с которого все мы начинали. Так, вот он. И у него есть тест-кейс, созданный заранее. То есть тест-кейс, который состоит из одного входного сообщения, inbound сообщения, да, и трех выходных на каждый из этих самых outbound channels. Вот. Теперь мы хотим, чтобы iFlow работал таким же образом. Ну, кстати сказать, тут надо сделать небольшую оговорку. Я смигрирую сейчас этот тест-кейс на другой iFlow, но на такой же, потому что я просто не хочу сейчас тратить время всеобщее на то, чтобы менять здесь вот этот вот endpoint, тратить время на deploy, это минуты 3-4 займет ограниченного времени. Но это такой же абсолютно iFlow, в котором просто вручную выполнены те manual actions, которые были упомянуты перед миграцией. Вот. Значит, мы делаем следующее. Говорим migrate to CPI iFlow. И выбираем нужный test suite. Test suite в терминах FIGAF – это просто набор тест-кейсов, то есть некая родительская сущность относительно тест-кейса. PIMON 2021. Выбираем, значит, нужный iFlow. Будет вот этот уже запущенный. И здесь мы видим mapping between platforms. То есть мы отмапили конкретный outbound channel Aiko на конкретную стрелку в iFlow, то есть на конкретный message flow. Вот, говорим, окей, и это можно вручную отредактировать, если потом после миграции еще что-то менялось в outbound части вручную, например, редактируемые поля. Ну, в общем, нажимаем save, окей, открываем только что созданный тест-кейс для CPI и Flow. И видим, что он по своей структуре такой же. То есть некоторые параметры здесь были уже вычислены, смигрированы. Некоторые вычислить заранее совершенно невозможно, просто технически. Поэтому некоторые параметры будут определены после первого запуска автоматически. Вот. Ну, в общем, запускаем. Открываем тест-кейс, точнее уже тест-ран, и ждем, пока все сообщения будут загружены. Обычно это занимает, ну, секунд 20-30. Вот, они сравнены, и они сравнились с ошибкой. И это хорошо, потому что можно посмотреть, в чем, собственно говоря, разница. Вот, каждое сообщение можно сравнить с ожидаемым. Нажимаем div и видим, что разница здесь весьма незначительная. То есть в ожидаемом и в реальном сообщении отличается только дата, потому что дата динамическая. Поскольку очевидно, что это как бы несущественное отличие и вполне логичное, то мы можем эту дату заигнорить. Игнорируем эту дату, ну, этот тег, по сути дела, XML, да, и можем сделать повторное вычисление всех этих результатов. Вот, и теперь мы видим, что у нас все success, compare it, и все хорошо. И что этот iFlow работает, в общем-то, абсолютно так же, как Aiko. Ну и, наверное, последнее, что стоит сказать, это то, что этот самый iFlow можно теперь продолжить мигрировать уже в рамках CPI-стека. То есть, допустим, это девелоперская система, и мы можем теперь смигрировать, продолжить дальше процесс на, допустим, QA и production, вот, в рамках CPI Landscape. То есть CPI Landscape будет вот этот, просто состоящий из двух систем. Создаем для этого простейший тикет, назовем его, например, test. Выбираем этот Landscape. Ну, кстати сказать, сейчас будет миграция с New на Cloud Foundry. Вот. Выбираем iFlow. Тут
еще и стена Sitefall с прошлого года даже. Так, вот это пусть будет. Запрашиваем. А нет, давайте возьмем прям совсем новый. Как он там назывался-то? Запрашиваем его лицензию, потому что все объекты лицензируемые, и есть как бы ограниченное количество объектов, которые можно мигрировать, но это зависит от стоимости подписки. Запрашиваем лицензию на DevOps, добавляем в тикет. Можно добавить все зависимые скрипты, просто чтобы они в тикете трекались. Вот из чего, собственно говоря, состоит iFlow. Из нескольких месседж-маппингов и схемы и скрипта, да. Стартуем транспорт. Вот, и теперь мы можем сделать еще одно дополнительное действие, потому что, возможно, нам не хочется с Dev на QA систему транспортировать один в один. Возможно, мы хотим какие-то изменения внести в iFlow. Для этого у нас есть опция изменить iFlow External Configuration. Например, можно взять и поменять папку FTP директорию. Ну, скажем, там, я не знаю, QA назовем. Как угодно. Поэтому в результате чего будет смигрирован iFlow абсолютно ну, такой же, вот за единственным исключением в этом параметре. И, собственно говоря, нажимаем импорт, ждем. 15-20. Вот, и ну, уже, в принципе, наверное, нужно на Cloud Foundry, на второй системе это дело открыть и увидеть то, что здесь появился новый iFlow, у которого изменилась externalized property вот этот FTP directory. То есть таким образом мы начали с ICO на PI-системе, смигрировали его на Dev CPI-систему в виде iFlow, протестировали и дальше продолжили миграцию в рамках CPI-стека. Вот, в принципе, демо на этом все, наверное. А теперь можно, я думаю, что перейти к вопросам. Так, где-то тут есть страница. Да, вот Q&A слайд. Спасибо всем за внимание. Желательно вопросы задавать на английском, потому что, чтобы Дэниел понимал и, возможно, мог ответить. Но если не можете, то постараюсь на русском ответить. Спасибо. And we got one question in the chat about support for sync and for bridges, async-sync bridges. So there's a lot of different scenarios that probably would make sense to add to the tool. And obviously, we have a huge, long roadmap of things that could be relevant. I think in most cases would be that we'll work together with clients, partners on figuring out which is the most relevant one and which would save most on your migration processes. But I think actually you should be able to take a sync scenario, get most of this configured, but there will probably be some manual work in setting up parts of this. And I think that's probably anyway what you would end up doing in some of the more complicated scenarios. Are there also coming questions in there? No, Ilya has said that they
their microphone doesn't work, and they hear us, but they can't ask anything. So they're fixing the microphone. But okay. As far as I understand, so you can ask questions in the chat in this case at the moment. Yeah. Or in the Telegram chat, I guess. Арсений? Да. Да. Все супер. Арсений, меня тоже сейчас слышно? Да. Ага. А в чат в Zoom вам видно, который есть? Там есть вопросы на английском, кажется. На один Дэниел ответил. Второй, понятно. Не знаю, там один вопрос. Как сейчас, как увидеть чат? Чат. Вот он, чат. Один от Алексея Грибанова. Да, Дэниел ответил. А, тогда вопрос. Поддерживает ли у вас средства миграции статус escalated? Как, вот receiver determination, который мигрировал и стал там завершение, кажется, с ошибкой или успешное. А вот escalated поддерживается или нет? So, Daniel, the question is, do we support the status escalated for receiver determination? What? Is it correct question? Yes, Daniel, my question is, as you can see, in CPI, we have escalated status for message processing. And does migration tool support this escalated status during migration process or no? No, not yet. One of the things that's also on my list is propose a better exactly one scenario solution that would make it possible to support and monitor these, at least the async iFlows. Obviously, if you come to bridges or something more complicated, you would need to add some things else. But otherwise, I guess it will always just be to add exception handling into the flow, but yeah, we hope also to add some exception handling processing. That's great. My other question is, suppose we have I call with error with receiver determination resulting error if some condition not met. So what will migration pool produce BPM schema for that scenario? In ICO, we have error if receiver determination cannot find any receiver. Not sure. So there's a lot of scenarios that we would need to figure out what the correct position is, or if we just want to give you a warning saying you have. What's the condition that you have set up for this and how that behave if you have not found it? Because I guess in some scenarios it would actually be okay that it does not find anything, whereas another it should find one of the messages, one of the flows. Sorry, Daniel, can I ask Arseniy for that question in Russian, okay? Yeah, sure. Арсений, допустим, у нас ИКОшка есть с receiver determination, который выдает ошибку, если нет ресивера. Мы не нашли его, да? Там же есть у нас три радиобаттона. Есть, если нет ресивера, то либо ошибка, либо другому ресиверу по умолчанию, либо там какое-то еще поведение, не помню. А вот если мы такую настройку мигрируем, у вас как-то это обрабатывается в миграторе или нет? Или вопрос пока непонятен, но слишком технический для ПО? Знаете, наверное, слишком технический. Вот не видел такой истории, но я знаю то, что у нас есть, по-моему, пока это еще не реализовано, но в iFlow есть этот самый subprocess, exception handler process, такой там квадратик, в который можно на основном экране увидеть. Вот. Ну, понятно, о чем я говорю, да? Да, я понял. Это вот. Тут не про обработку ошибок, а наоборот про генерацию ошибок. То есть в ПО мы можем генерировать ошибку, если не нашли ресивера. И, допустим, если у вас миграция поддерживает идею receiver determination, то я поэтому и задал вопрос. Но давайте я не буду сейчас тратить. Касательно миграции receiver determination, возможно, мы поддерживаем очень простые receiver determination, пока, потому как мы это делаем, мы берем receiver determination и
внутри, на бэкэнде, его приводим с помощью некоторых действий к структуре IPO. Вот. В частности, receiver determination может иметь, там, ссылку на sender agreement может не иметь. То же самое касательно receiver agreement. Если, допустим, каналы будут не найдены, то он будет просто без канала, без message flow. Вот, но да, вот так. And I think even if we do not support it or how it works out now, I think it's a pretty simple rule that we can add to the condition that if you have a default branch which do not find anything, go send raise an exception or not. Okay, thank you. Another question in chat. Yeah, I see that you cannot download the graph, it's just internal. You can see the BPM diagram that we generate as the result of this. You cannot migrate all ICOs to iFlows at once, and I guess it should be possible to do that, but I guess you would anyway need to create some internal artifacts, so you want to understand, use naming conventions, use some different channels, and you want to have control over it. But actually, it's probably a good idea based on our assumption that you can click migrate everything, and it'll try to see which errors that we are producing and which iFlows would be possible to migrate. Asini? Дело в том, что с миграцией всей пачки ICO это все как бы не совсем очевидно, наверное, потому что как бы для каждого ICO же будет свой специфичный набор ворнингов и ручных действий. В принципе, это можно реализовать, но тогда нужно генерировать какой-то длинный отчет со списком того, что, ну, как бы со списком действий, которые нужно сделать вручную и что проверить для каждого конкретного нового iFlow. В принципе, технически это сделать можно, но пока не видели такой необходимости. Вот. Еще вопросы из зала? Арсений, а вот идея... У нас есть софтверные компоненты и namespace в ПО. Как-то они у вас мапятся, там, скажем, софтверный компонент – это пачка пакеджей, там, namespace – это один пакедж. Вот этим вот процессом как-то можно управлять организационно, сказать, что там мы хотим вот такой-то софтверный компонент в ПО, чтобы соответствовал такому-то пакеджу. Или это руками надо в голове эту идею держать? Но касательно скриптов, я там показывал, что, соответственно, не скрипт, а function library, она же живет, значит, в каком-то software component, и когда мы мигрируем это, мы добавляем имя этого software component, как plain, добавляем в начало название нового скрипта, да, вот, и могу показать, наверное, еще раз, если... Я помню, да, я просто как раз вот поэтому и задал вопрос, это только для скриптов, вот именно такое... Это не только, версия. Нет, не только для скриптов, а сейчас... такая же история для схем и, в общем, для всех тех ресурсов, которые мы можем, которые, в принципе, мапятся на iFlow ресурсы. Вот. То есть, например, для схемы это тоже. Но, так сказать, нету функции под названием взять пакет, взять software version компонент и смигрировать его отдельно от ICO, отдельно от iFlow. Такого вот нет. То есть, в любом случае мигрируется только ICO на iFlow или только receiver determination на iFlow. Ага. А еще такой вопрос. У нас много есть ПОшного контента, ну, XI-контент, который в виде ТПЗ-шек распространяется, и которых в наземных системах очень много. Вам случайно SAP не обращался за трансляцией всего этого добра в CPI-ные потоки? Я думаю, что ответ нет, вот, но если можете, лучше спросите у Дэни, вот, потому что он у нас конкретный PI-эксперт. Я больше как Java разработчик тут. Daniel, can you hear me? Yep. Yes. As you know, in PO we have a lot of TPZ
bundled objects as XI content, yeah? And my question is, does SAP company ask you to convert these legacy into CPI iFlows using your wonderful wizard? What, the content? XI content, XI content bundled in TPZ files. I think they would probably more use pre-delivered, converted themselves using pre-delivered content. And I think most of the things is anyway converted to pre-delivered content. I guess all the e-invoices, etc. But obviously, yeah. And I think a lot, if you look at some of the older stuff, that's probably not relevant to migrate. Mm-hmm. Okay. Еще вопрос? But as a user, you could anyway use the tool to migrate something if SAP have not released it. No more questions at all. So thank you very much for your presentation and asking our questions. Thank you, Daniel. Thank you, Arsenij. Thanks for having us. Спасибо. Спасибо.